Всем привет! Представляю вам сварочные инверторные аппараты Risanta серии SAI Compact. SAI предназначены для ручной электродуговой сварки постоянным током с помощью покрытого электрода. Их используют для сварки металлических изделий и конструкций между собой. Инверторные сварочные аппараты Risanta являются лидером российского рынка. Преимуществом серии SAI Compact являются небольшие размеры и вес. Удобные и простые в эксплуатации аппараты позволяют проводить сварочные работы даже в самых труднодоступных местах. В линейке SAI Compact представлены 4 модели. Цифра в названии модели зависит от максимального значения сварочного тока. Диапазон рабочего напряжения от 140 до 240 вольт, а показатель продолжительности нагружения у серии SAI Compact равен 70%. На максимальном токе и при нормальных условиях аппарат способен варить без перерыва не менее 7 минут. Для удобства переноски сверху на корпусе предусмотрен ремень. На передней панели имеется регулятор величины сварочного тока от 10 до 190 ампер. Индикатор сеть, индикатор перегрев, силовые разъемы для подключения кабелей с электродержателем и с клеммой заземления. На задней панели расположена клавиша включения и выключения устройства. Вес SAI 190К 4 кг 300 граммов. Каждая модель линейки Compact на 15% легче аналогичной модели серии SAI. Обратите внимание, по технике безопасности при проведении сварочных работ необходимо использовать защитную маску со степенью затемнения больше 10,1 и краги. Если рядом есть легко воспламеняющиеся материалы, всегда под рукой держите огнетушитель. На маркировке электродов указана полярность, в соответствии с которой подключим кабель с электродержателем и кабель заземления. При прямой полярности минус находится на электрододержателе, а плюс на клемме с заземлением. При обратной полярности наоборот. Далее, убедившись, что прибор выключен, подключим аппарат к сети. Установим минимальное значение сварочного тока и нажмем на клавишу включения. Вставив электрод в электрододержатель, установим требуемое значение сварочного тока. Благодаря функции горячего старта Hot Start аппарат кратковременно повышает силу тока при первом соприкосновении поверхности металла и электрода. Это обеспечивает легкий поджог электрической дуги. Функция антистик антизалипания автоматически снижает ток при залипании. В результате электрод легко можно оторвать от заготовки и с комфортом продолжить сварочные работы. Для повышения устойчивости сварочной дуги и лучшей текучести металла в аппарате предусмотрена автоматическая функция Arc Force. Эта функция снижает вероятность залипания электрода в процессе сварки. С помощью нее происходит дополнительный наброс сварочного тока, когда дуга по каким-либо причинам рвется и гаснет. Уменьшается разбрызгивание, шов получается более плотным. После окончания сварочных работ установим регулятор в положении минимального сварочного тока и выключим аппарат. Продукция торговой марки Risanta соответствует высоким международным стандартам качества, поэтому наши сварочные аппараты гарантируют вам отличную службу. Увидимся!